Всем привет! Сегодня у нас на обзоре крутые новинки от машинок Screecher Wild. Друзья, встречайте Airstrike Eagle. Представляете, друзья, он делает переворот на 720 градусов и может превращаться в мистического орла без диска. Встречайте, а это Ice Storm Bear. Он трансформируется в мощного медведя и может делать переворот на 360 градусов. А это Wildfire Lion. Он трансформируется в мощного короля льва. А это Devouring Panzer. Он трансформируется в свирепую пантеру. Так, я готов начать Screecher Battle. Я принимаю твой вызов. Никита, смотри, кто это летит. Это же Airstrike Eagle. Очень крутая пантера. Devouring Panzer. Перед главным батлом нужно сделать пробный заезд. Никита, немножко отточили наши навыки, а теперь узнаем, кто из нас самый крутой скричер-гонщик. У каждого из нас будет 5 попыток, чтобы трансформировать нашего героя. И расстояние будет приличное, так что не думай, что это будет легко. Ну что, Никита, попытка номер 1. Есть? Ура, я победил в первом раунде. 1-0. Поехали. Почти. О! Нет, подождите, ребята, он не трансформировался, это не считается. Но он же захватил это диск. Не считается, он не трансформировался. Давайте так, если мы его перевернем. Благо судья здесь. Нет. Благо судья здесь я. Он захватил диск. Вот, трансформировался. Трансформировался. Все, поздравляю. Счет 1-1. Так, прицелимся. Так. 3, 2, 1. Да! Вперед! Это легчайшая победа! Ребята, счет 4-1. До моей победы осталось 1 очко, но сейчас я буду бить закрытыми глазами. У Никиты максимальный шанс выиграть. Давайте, ребята, я, можно сказать, на этот раунд с вами прощаюсь, потому что я буду с закрытыми глазами бить. Только не подсматривай, Хорошо. окей? Никита, давай, воспользуйся шансом. 3, 2, 1. Нифига! Нифига! Ребята, я забил! Закрытыми глазами, это верх измерения, это новое измерение. Никита, ты красавчик, ты сильно держался, ты классно сражался со мной. Ну, нужно еще учитывать то, что ты младше, у тебя намного меньше опыта. И можно сказать,
Ты тоже маленький победитель. Да, Никита, ты молодец. В общем, вы оба молодцы. Ну что, друзья, в общем, вот такие вот крутые новинки из скричеров мы сегодня вам хотели показать. Ну что, вам понравилось? Очень, очень. Отлично. Ребят, не забудьте поставить Лайк, подписаться на канал. Спасибо вам за 1 миллион подписчиков. Поздравляем вас с наступающим Новым годом. Возможно, это вы смотрите, когда уже Новый год. Так что поздравляем с Новым годом. С вами был Даник, мой младший брат Никита и мой папа. Всем пока-пока.